Всем привет, всем привет, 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 привет. Меня зовут Тая. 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 Тая, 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 Тая. Добро пожаловать на мой канал. Давно мы с вами не виделись. Надеюсь, вы по мне соскучились, так же, как и я по вам. Сегодня я буду снимать что-то довольно-таки необычное. Именно в YouTube я такого еще не видела. Так, давайте я объясню заранее, что это такое. Точнее, что это такое, если бы мы знали, что это такое, но мы не знаем, что это такое. В общем, суть сегодняшнего видео будет такова. То, что я буду... Боже, почему я так много разговариваю? Очень много болтовни. Я еще снимаю на заднюю камеру, себя не вижу и немножечко, так знаете, некомфортно себя чувствую. Ну да ладно. Короче, я буду без слов объяснять ароматы своих парфюмов, как я их чувствую, ощущаю, слышу, как угодно. Вот. Но я при этом не буду использовать слова, только жесты, мимику и тому подобное. Надеюсь, вы меня поняли. Я видела такое в ТикТоке, мне очень понравилось, залетело. И если вам тоже понравится, то я сделаю вторую часть, но уже с косметикой. Это тоже будет прикольно. А еще перед началом видео я хотела бы немножечко прорекламировать свой Бусти. Потому что... Почему вы не подписываетесь на него? Подписывайтесь. Ведь всего за 200 рублей и получаете доступ к целым четырем моим видео эксклюзивным, топовым, которых никогда не будет на этом канале. Мне кажется, это очень круто, очень выгодно. Я бы подписалась на себя, если бы могла, но я не могу, а ты можешь. Поэтому подписывайся, ссылочка в описании, самая первая стоит. Вот. А теперь давайте будем приступать. У меня на самом деле прям вот таких парфюмов размерных не так много. У меня много пробничков. Вот. Ну, они тоже будут в видео. И давайте начнем. Здесь уже мой первый аромат попался.